Сантехшкаф выполнен из ТС профиля. Из ТС профиля выполнена дверца скрытого монтажа. Облицовано тут все плиткой, керамогранитом. И здесь находится водно-распределительный пензел воды. Здесь у нас краны Нептун, система защиты от протечек, электрический водонагреватель и распределительные коллектора для воды. Также система фильтрации. Счетчики находятся вне зоны квартиры. Очень удобно, компактно и достаточно симпатично.